Не, не надо. Ну вот, я эти кусарики возьму. Думаешь, залезешь? А, здесь кто-то на дереве, да, походу есть. Есть на дереве кто-то. На каком дереве? Вон там, да. Я пошел. Да, видишь движение на дереве. На? Конечно, надо. Ну, нормально. Чё? Чего? Пацаны, колонна начала движение. Давай, Андрюха. Да, Портфеля у меня нет. бля, ну этой колонне шансов пройти нет. Все, давайте, Держи. Поставь, поставь, я тебя подсадить хотел. Просто не. Слишком близко к дороге не подходи. Каким бау? Ну ты обезьяна, бля. Осторожнее-то. Вот про это я и говорю. Да не надо было, Андрюх. Это слишком слабый. Она ты. Да. Не, просто рассредотачивайся. Сейчас. Давай. Все, уходим. Осторожно, Андрей. Да. Мы должны чуть-чуть покусать и все. Там лежат за деревом. А я вот кустики возьму. Мы не можем сами стрелять. После того, как они повернут, мы у них не можем стрелять. Это рыба, так что просто ложись отдыхать. Ой. Что-то я старенький стал для этих дел. Сейчас я похожу по тебе.